Книга «Сегодня-завтра, вчера» посвящена Тувинскому театру, история которого неразрывно связана с становлением и развитием тувинской государственности. Большой и сложный путь прошло театральное искусство Тувы за 85 лет. Ну что ж, товарищи, а теперь я попрошу вас приступить к своим обязанностям. Презентация книги началась с театрализованного представления, отрывка из спектакля «Сын синего неба» Куктейрнинг Оглу о жизни и творчестве Виктора Кокола, одного из основоположников театра, чье имя сегодня носит Национальный театр Тувы. От первых шагов до сегодняшнего дня история театра тут прослеживается. Тут все, начиная с актеров, режиссеров, художников, тех, кто за кулисами, кто никогда никто не видел. Это монтировщики, это реквизитный цех, это те, кто работал и работает. Это история, культура Тувы. Это первые композиторы, первые танцоры, хореографы, это художники первые, режиссеры. Это главные люди нашей культуры. Желаю, чтобы каждый, кто любит театр, вообще культуру, искусство, имел эту книгу. Это настольная книга для каждого культурного человека. Я давно узнал, что она мечтает о выпуске книги, какой-то книги о театре. У меня огромный архив, вы тоже слышали, архив, семейный архив. И вот мечта сбылась, скажем так. Мечта всей жизни. Когда я пришел в театр, я помню, уже были живы музыки. Максим Анбужигеш был, Карагас Рамзадомна работала. Многие были живы. Я как молодой человек, как, скажем, пацан, уже, мне было, знаете, как прикоснуться к чему-то святому, к чему-то, к истории. Это мы так уважительно относились. И каждое слово для нас это на вес золота было. Автор книги Светлана Максимовна Мунзук, заслуженный работник культуры, архивариус театра. Много лет бережно собирает историю родного учреждения. Знает про театр с малых лет. Она – театральный ребенок, дочь легенд тувинской сцены Максима и Каракыс Мунзуков. Идею создания книги воплотила в жизнь к большим юбилейным датам – 80-летию Тувинского театра и столетию ТНР. В начале 2019 года у нас здесь собралась рабочая группа во главе с Чадгачичем Даржевичем Даром. Мы разговаривали о том, что нужно издавать к 85-летию театра и к столетию ТНР все-таки об истории театра на основе наших документов, которые имеются у нас в театре. Пока была молодая, я была увлечена тем собирательством, то, что научили родители. И мне хотелось что-то взять, сохранить, что это пригодится потом. А потребность что-то воплотить, чтобы это была типа книги, что-то. Эту идею, свое желание я когда сказала родному коллективу театра, они поддержали, люди уходят, каждый день это двигается назад, то есть становится уже вчера. И пока не поздно, еще есть носители вчерашнего дня, мне кажется, что надо это делать. Например, ТЕКПИ, я просто благодарна, когда они отправили из рукописного фонда, эти документы, которые написаны рукой Ивана Яковлевича Исполнева. Ты когда читаешь и соприкасаешься с его рукой написанным документом, вы знаете, совершенно другая история, другое ощущение. В книге 500 страниц, рассказывающих про историю и современность Национального музыкально-драматического театра Тувы имени Виктора Кокола. Издание выпущено при поддержке Федерального агентства по печати и массовым коммуникациям Роспечать, также Министерства культуры и туризма Республики Тыва и Тувинского книжного издательства. Люди, которые хранят эту культуру, выпустили несколько книг в конце 2020 года. В декабре презентовали книгу Зои Кыргызовны Кыргыз, посвященная к 60-летию нашего героя, министра обороны Российской Федерации Сергея Кужугетовича Шойгу. Пандемию за такой период, человек написала такую поэтическую произведение. Светлана Салчаковна, это ветеран ансамбля сцены, ветеран культуры, презентовала книгу
посвященную вообще тоже значит, творчеству коллектива Саямы, издание вот таких больших фундаментальных книг всегда поддерживает. Данная книга, она софинансирована из бюджета республики, поскольку она, значит, софинансирована именно по грантовой поддержке, да, и, соответственно, все другие издания, это все по социальному творческому заказу Министерства культуры. Книга «Сегодня, завтра, вчера» – это театральный роман в документах и фотографиях, монологах и репликах, воспоминаниях и мнениях, исторических фактах. Она заинтересует всех, кто неравнодушен к искусству Тувы. Понимаю, что я очень счастливый человек, потому что я живу в это время, когда есть люди, которые своими глазами видели основателей нашего театра. А когда есть прямой контакт, да, не обязательно через книги, это очень важно. Это я счастливый человек. А люди, которые потом прочитают эту книгу, естественно, они тоже все равно получат как будто через машину времени те яркие краски из истории не только нашего театра, но и нашей республики. Все говорят, молодые не знают. Нет, молодые знают. Молодые тоже понимают, что это очень важно. Вернуть тех великих образов, тех великих наших актеров, наших основоположников, их осанку, их гордость за то, что у них такая молодая республика, за их мечты, когда они с гордо поднятой головой ходили. Хочется, чтобы наши дети тоже так же ходили с гордо поднятой головой от понимания того, какая у нас богатая история. Одно дело, когда вот мы, научные сотрудники, там, писатели, на нас это, как бы, знаете, ну, довольно такое постоянное явление, да, а вот Светлана Максимовна, она, конечно, умница, потому что никто ее особенно не требовал, не заставлял. Это просто человек, который, ну, не мог эту книгу не издать. В течение 5 лет Светлана Максимовна собирала фотографии, кропотливо собирала. Я видела, в каком состоянии валялись там где-то наверху на 4-м этаже театра фотографии, склеенные, грязные. Вот она их вычищала, она мне показывала. Каждую фотографию прям со слезами на глазах показывала, смотри, я нашла. Бывали случаи, когда мы выясняли на большой фотографии, кто конкретно, например, там в 5-м ряду, какой человек. Это очень трудно, знаете, это кажется, взял, написал, да, список. Нет, мы очень ценим издателей, когда мелованная бумага, когда не стыдно эту книгу подарить. Над книгой «Сегодня, завтра, вчера» работал не только коллектив театра, но и ученые Тувы, работники Государственного архива и учреждений культуры. Она стала поистине объединяющей силой искусства. Айдана Холы, Владимир Суртук, Мирана Иргит, Тува 24.